Чудесный летний день. Прекрасная погода. Ласкает нас тепло от солнца. Легкий ветерок от тучек мелких. С голубого небосвода. Приятно. Плавно нагоняет нежно холодок. А я стою на мягкой травяной тропинке. Журчит садовый мир, но в полуметре ручеек. Вдруг оказался в незнакомой мне глубинке. Только точно знаю, кто меня сюда завлек. Спиной касаясь, ты стоишь передо мною. Такой счастливой красотою вся наделена. Тебя приобнимает, чувствую родною. Душа спокойна и ликует. Вновь возрождена. Зачем-то рядом ходят мне чужие люди. Но, запрокинув голову, закрыла ты глаза. Твоя улыбка шепчет нежно лишь о чуде. Тот дивный миг навек поставить бы на тормоза. Ко мне тут женщина подходит с сумкой. И пристально, и прямо так она на нас глядит. Я боюсь тот миг нарушить. Очень хрупкий. Вы знаете, ее я мама. Тихо говорит. А я киваю и показываю. Тише. Тому для нас мгновению не может быть цены. Увы. Но голос, к сожалению, услышан. Я чувствую, как вдруг всем телом дергаешься ты. От этого толчка я быстро просыпаюсь. До каждой мелочи я помню тот нежданный сон. Я тщетно позабыть его. Теперь стараюсь, но как-то не могу. Вы прочитали. Это он. И стало для меня уже давно искусством. Как для артиста. Сцена. Каждый новый монолог. Затаптывать себя вот эту страсть и чувство. И грубо прятать с грустью в риф. Каждый новый слог.